записываем. Ссылки идут. О, да. Здравствуйте. Всем привет. Вы на канале Ёшкин Кот. Сегодня мы с вами будем на даче. И с Димасиком, соответственно. Да, привет, Димасик. Привет всем. И с тетей Олей у нас сегодня в гостях. Привет. Привет. Мы немножечко решили поесть сегодня шашлычки. Вот, видите, тетя Оля занимается шашлычками, да. Вот, жарим. Чувствуете этот приятный запах? Я чувствую. Желаю вам тоже по выходным ездить на дачу и кушать шашлычки. Вот. Ну что, Димасик, что сегодня покажем? Расскажем. Что? Не знаю еще. Не знаю. Сегодня мы хотели затопить камин в доме. Вот, Дим, ты сказал, да? Да. Хотели вам показать, какой у нас каминчик и как мы будем его топить. Пойдем покажем? Пошли. Пойдемте с нами. Так, идем осторожно, не упасть. Еще ничего тут не сделано. Так, показывай, какой у тебя каминчик. Вот камин, который мы будем сегодня пытаться растопить. Да, на улице был дождик, так что я даже не знаю, где мы найдем сухие. Там уже доски. О, там есть, тогда можно начинать. Давай спички. Где спички у нас? Спички, детям не игрушка. Буду я затапливать. Мне может... Так, куда-то упал спичечный коробок, наверное, в кошачий лоток. Ладно. Нету его там. Нету. Ладно, давайте будем топить. Смотрите. Какая потом будет красотища. Так, давай, Дим. Ну, стой. Ну, я даже не знаю, как будем топить-то. У меня лапки маленькие, а тебе нельзя. Будем звать на помощь бабулю или тетю Олю. Да, тетя. Тетя Оль! А мы не можем затопить, нам нельзя. Ой, у Димы ручки. Ой, Дима маленький, а у меня лапки. Помогите, пожалуйста, да? Ну пойдемте. Ну, пойдемте. Там уже спичка. Я с вами. Спички-то есть? Подвиньте, пожалуйста. Тут мешает, наверное, этот стульчик-то. Да, тут не видно никому ничего. Вот, спасибо. Вон там ящички для бумажки. Вон там бумажка есть специальный зал. Это кто-то с работы стащил. Ну, в смысле, брак. Не подумайте ничего. Ненужные вещи. Это ты взял. Я ничего вообще не брала. Я не работаю. Вся моя работа заключается в том, чтобы показывать, что делают другие люди. Ну вот, например, сейчас. Как тетя Оля пытается стопить нам камин. Я не уверена, конечно, у меня это получится. Сейчас поедем. Заодно все мы и узнаем сразу, получится у тети Оли или не получится. Дровишки, наверное, сырые. Так. А тут нет, тут они лежали. Спички Ужас. сырые. Спички от этой взяла. На улице, что ли? О, Можно налить туда рожек, наверное. А? Давай я принесу. Давай, несите. блин, сначала надо было сначала розжиг. Ну, сейчас нальем. Все равно. Нальем сейчас. Но это бумажки-то они все равно это сейчас перегорят и все. Да? Вот Диман принес нам рожек. Много не лей, руки, осторожно. Рожек, дети, не игрушка. Это вообще... Все, хватит! Хватит, я боюсь. Это вообще на самом деле опасная штука, да, и так делать нельзя. В общем, это видео, наверное, 18+ будет. Да. Явно не для маленьких. Вот, так что дети без родителей... Один плюс. Один? Плюс. Нет, Что, один горит? плюс... Горит? Вот, смотри. Вот, Что-то горит. разгорается. Уют. Не хватает какой-то музыки. Нет, можно просто слушать треск дровишек. Да ну ты чего, какой тут? А тут как-то не романтично становится. Ничего закрывать не надо сейчас. Можно закрывать. Надо почистить только дверку. Она, смотри, как у нас это самое. Я почищу сейчас, да. Угу. Вот. Ну, в общем, смотрите, как мы быстро смогли разжечь камин. Не факт, что он сейчас нормально разгорится. Но суть в том, что мы смогли, да, мы смогли. Спасибо тете Оле, спасибо Димашу. Да, Димаш? Да. Мы будем сейчас, наверное, пойдем перекусим. Кушать охота. Там сослуки зарятся. Вон, тетя Оля быстрее побежала, она забыла про них. Пошли туда. Нам нужно это будет. Пойдем посмотрим. Мы тоже проверим. Что там, горит? Горит. Горит. О, не, нормально. Хорошо. Скворчит. Вот этот, наверное, уже видишь, какой готовый уже, нет? Его можно другой стороной развернуть просто сюда. Ну все, ребятишки, мы попробуем поесть шашлык и даже растопить камин. И потом
Да, мы потом встретимся с вами снова. Пока.